Всем привет! Сегодня попробую поменять тросик на автомате, который включает скорости. Видите, у меня он ходит свободно, скорости не переключает. Наверное, на парковке стоит. Снял я консоль одну, вторая у меня. Снимается легко, просто по краям 4 болта снимается там. Вот. Тут у меня 4 болта, 2 я снял уже. Сейчас давайте 2 отключу, посмотрим, что там. Ну вот, я открутил саму рукоятку. Вот, можно смотреть, что тут у нас. Кусок отломался от крепления пластиковый. В этом месте произошелся. Здесь крепление, которое выходит в этот паз, оно тоже полностью слетело. Собственно, и все. Поэтому у нас ничего и не работает. Тросик я купил уже. Вот эта вот часть как раз не сломалась. Теперь надо придумать, как я буду туда протаскивать новый тросик. Тут-то снять не проблема. А вот как протащить его под капот, пока непонятно. Я немного машину поддомкратил, подложил кирпичи в чаще стройки. Сейчас попробую залезть под низ, посмотреть, что там с этой стороны. Так, это я подлез из-под низа. Вот крепление. На крепление с этой стороны. Он туда пошел. Пошел куда-то туда. Вот она тут тоже мне. Пыльник оборван. Какая-то хрень тут в масле. Вот сейчас буду откручивать его и пытаться как-то пропихнуть новый. Вот, в общем, отсоединил застежку с этого штифа. Сейчас попробую скотчем вот так примотать и с той стороны протащить его. Посмотрю, получится, нет, пролезет там все это дело. Ну вот, получилась вот такая красная колбаса, которую сейчас будем с той стороны вытягивать. Длинная. Как-то так. Ну, собственно, все. Таким способом новый тросик я протащил. Вот. Закрепил его уже защелочкой с этой стороны. Сейчас полезу крепить под машину. Там, к сожалению, снимать не получается. Очень тесно и грязно, потому что я делаю прямо на улице, лежа под машиной. Там снимать тяжело. Ну все, пошел дальше крутить. Ну тут такой у меня вид снизу. Наверное, ничего не видно. Ну вот она. С этой стороны к тяге крепит. Сейчас осталось только прикрутить болтик на 10, собственно, и все. Буду проверять. Ну вот. Не зря, похоже, ковырялся сегодня на морозе. Ну вот мой старый тросик. Ну, вообще не шевелится. Я не знаю, как он переключал скорости. Все. В утиль его. Так, ну что, время проверить, что мы тут натворили. Кнопка отжимается. Задняя скорость. Видим, задняя. Пикает. Нейтралочка. Там тоже нейтралочка показывает. Дэшечка. О, вперед прям дернулась машина. Тут тоже дэшка, но она не подсвечивает, наверное, дэшка. Вторая и пониженная. Пониженная. Вторая.
Все. Отлично работает. Надеюсь, мое видео кому-нибудь поможет. Все, всем пока, спасибо за внимание.